чуваки прилетели на рыбалку. На вертолетах на рыбалку летают. Это вообще капец. Это что, Робинсон, да? И что это вообще? Ни хрена себе. На снегоходах это все. Это вчерашний день. На снегоходах это вчерашний день. Да, сейчас на вертолетах ездить. Да, ты видал? Какая хуйня. А что, так можно было? Нифига прикольно как. Ты прикинь, он реально сел рыбачить. Я думал, это какая-то приколюха, может, пролетает там МЧС или еще что-то, блядь. Приколюха, нихуя себе приколюха. Красава, блядь. Ну, Колька сколько он мне нарыбачил рыбы. Прикольно. Такого я еще не видел, блядь.